точно такие же вегетативные симптомы у нас испытывают спортсмен, например, который бежит на пробежке. У него тоже будет учащенный пульс и высокое давление, у него тоже будет стучать очень сильно сердце, да, то есть там будет, представьте, бежит, вот эта вся история. Но он не пугается этого, да, потому что он понимает, что он бежит по дороге, что у него идет физическая нагрузка, и он не говорит себе, что он вот от этого сейчас умрет. И он не пугает себя, да, чувствуете, он не пугает себя, он не рассказывает себе историю, что это опасно, и бежит себе дальше. А мы, когда не знаем, что происходит, да, что мы начинаем себе рассказывать, когда чувствуем, что у нас тоже стучит сердце, да, когда мы чувствуем, что у нас повышается давление, мы начинаем за что хвататься? Мы хватаемся за тонометр, потому что мы считаем, что это предпосылка к инфаркту. Хотя опять, и та вегетатика у спортсмена, и наша вегетатика – это одно и то же. Только там была вегетатика, вызванная физической нагрузкой, а у нас вегетатика, вызванная эмоциональной нагрузкой. То есть какими-то нашими переживаниями.